Аллилуйя, добрый день, церковь. Слава Господу, пришло время с радости приготовить наше даяние. Не буду говорить, я хотел, хотел написать по на служительском там, и пожертвовать. Это, все это, в общем, да, я не ем. И я бы хотел поговорить на одну тему из Марка. Вот такой евангелист Марк. Он не ходил прямо в 12 с Иисусом Христом, но или ходил. Может быть, что интересно, вот Лука или Марк, не знаю как, но или они ходили и смотрели просто, как вот в толпе, и потом они присоединились вот. Или уже позже поколения это было. Точно не буду говорить, но что интересно, что они написали, вот он написал Евангелие от Марка, а Лука написал Евангелие от Луки. И в 12 главе, 12 глава и 41 стих, я бы хотел зачитать. И сел Иисус против сокровищницы и смотрел, как народ кладет деньги в сокровищницу. Многие богатые клали много. Придя же одна бедная вдова положила билеты, что составляет кадрам. Подозвал учеников своих, Иисус сказал им, истина, истина говорю вам, эта бедная вдова положила больше всех плавших в сокровищницу. Ибо все клали от избытка своего, а она от своей положила все, что имела, все пропитание свое. Знаете, иногда мы думаем, а как же ж? Мы должны как-то тайно давать что-то еще, но там Иисус сел у сокровищницы. Это прообраз Сел и смотрел. Потому что если мы начинаем что-то думать, как-то там давать тихо, чтобы никто не знал, вот это и есть, можно сказать, пример того, что как они давали. Иисус как пастырь, сел в и люди не боялись, кто там что дает. Так. И мы видим, да? И потом он еще рассказал, подозвал всех учеников и сказал, да? Вот эти дали столько. Вот эти. А те рассказали вообще всему миру, написали То есть, где тайна? Потому что, если мы начинаем таить что-то там, вот, чтобы никто не знал, сколько даем куда даём. Представьте, ну, мы семья, да? И мы в семью даем деньги. Если мы начнем где-то, кто-то из нас начнёт где-то другое, где вот, с семьи. Вот у меня жена, я муж, жена, дети. И где-то я начинаю на стопну давать какие-то капиталы. Вот. Будут вопросы моего сына, моей жены. странная семья, да, один член семьи, где-то да? там что-то дает иначе. Поэтому здесь они рассказали, да, многие давали много. Я не видел церкви, которые бы вообще ничего не давали. Да? Я не видел ни православ. Интересно было раз в православной церкви, там священник стоял, или это диакон стоял, и пришел какой-то, видно, хорошая сумма, и он все ему так тысит, тысит эти деньги. тут говорит, да дай вот. А стоит такая коробка деревянная на замочке. Он говорит, да дай туда. Не, не, я хочу, ну как бы, я не знаю, что он козырнуться хотел, что там много дает или вот, или как. Да, вот. Но тот ему раза три сказал, да вот коробка, дай туда. Вот на церковь, да. Вот. в конце как итоге он и положил Да. Вот. Поэтому как бы мы даем, с радостью даем, да. И здесь пример, даже вдова, которую знали все, да, вот, вот представьте, что Иисус рассказал, сколько Денис дает, или дает Тоня, муж Тони. Вот, Чтобы все знали, весь мир знал, сколько дает. Вот, вот представьте. Как мы себя чувствуем. А здесь пример. Рассказал, сколько дает. как даёт, с восхищением рассказал, пример рассказал. Так что мы не, не боимся, чтобы знали служителя, сколько и как мы даем или что. Главное, с доброохотным сердцем, я на следующее воскресенье буду говорить о этих подаяниях, вот. с радостью, с любовью, с чистым сердцем мы даем и благословляем царя царей Господа Господь. Он велик. И это величие, ему деньги не нужны наши, но ищет, чтобы нас благословить, потому что мы, когда засеваем этот закон работы, мы получаем. Кто скупо сеет, тот скупо пожинает. И это слово оно есть, и оно не вычеркнуто. Кто сеет скупо, скупо пожинает. И естественно, если мы так берем свое семя, да, идем на огород, и мы там чуть-чуть раз там посеяли, да, вот, так, от скупости своей, ну так а что мы пожнем? Вот что и пожнем, что мы там посеяли, как бы так от скупости, не знали, ну хватит на всю землю той картошки, до то, той пшеницы и, то и всего того. Поэтому со щедростью, с любовью, с радостью мы все. Олег, Напомни. Напомни, какая коробочка. А? Напомни, какая коробочка. Сюда десятиная, сюда пожертвование.